Дозвольте розпочати сьогоднішню прес-конференцію, на якій присутній Костянтин Ільченко, голова Всеукраїнського страйкому, голова незалежної проспілки середлово-транзит актного об'єднання. Сьогоднішня прес-конференція буде присвячена підведенню певних підсумків акції, яка отримала надзвичайно великий розголос в Україні. З приводу протесту про спілки на шахтному об'єднанні свердло-антрацит, мова йде про надзвичайно тривожні тенденції в українській економіці. І те, що це все починається з шахтного об'єднання свердло-антрацит, це чисте співпадіння. Насправді це стосується всього регіону, Донбасу. І якщо сьогодні. Ситуація з людським капіталом буде розвиватися в Україні негативно, то безумовно профспілки і великі, і маленькі, і просто трудові колективи будуть виходити на страйк. Ми, як громадянський конституційний конгрес і всеукраїнський страйком, провели вже певні переговори з представниками європейських інститутів. Ми сьогодні можемо безпосередньо звернутися до міжнародної організації праці. І маємо певні підтвердження і гарантії, що там наші звернення будуть підтримані в питання гідної праці шахтарів, от, забезпечення певного рівню праці і умов праці, дотримання екологічних норм. Ми розуміємо, що може бути призначена комісія в Європарламенті по розслідуванню ситуації в шахтарській галузі України. І якщо будуть негативні висновки, то це, безумовно, може відобразитися на акціях українських компаній, які котируються на міжнародних світових ринках. Ми знову отримуємо певні негативні сигнали щодо інвестицій. І, безумовно, цього не хотілося б робити, оскільки Україна буде цей рік головувати в ОБСЄ. З огляду на це, ми сьогодні ще раз підкреслюємо: ми хочемо, щоб в Україні 2014 рік пішов під гаслом стабільності. Але якщо не буде діалогу влади і громадянина, не буде діалогу влади і бізнесу, то безумовно є безперечні ознаки того, що населення буде виходити на масові страйки і протести, консолідувати свої зусилля. Тоді не буде ні гарантій власності, ні гарантії збереження бізнесу, ні гарантії зростання економіки. Україна може скотитися в неконтрольований неконтрольовану кризу. Ми б всього цього не хотіли. Тому сьогоднішня наша конференція не тільки підсумок, але й аналітика, ми хочемо розказати правду. Це не пов'язано з виборами, ні з якими політичними партіями. Ми б не хотіли, щоб хтось на цьому спекулював. Ми говоримо про те, що якщо і далі бізнес буде займатися виключно своїми проблемами і не буде нарощувати інвестиції в трудовий капітал, модернізацію виробництв. Наша країна не буде мати майбутнього. Зараз я слово надаю Константину Ільченко, щоб він розповів про реальну ситуацію, яка відбувалася на шахтному об'єднанні. Добрий день, дорогі соотечественники, друзі. Прежде всего я хочу виразити слова благодарности вам всім журналістам, тому що благодаря вам, благодаря вашій активності не оказались в тюремній камері. нас не вывезли куда-то в лесополосу, потому что это именно вы дали резонанс по всей Украине, по Европе и по миру, и это нас спасло. И не только спасло, но и дало возможность заявить о своих проблемах, не только о каких-то личных проблемах, которые связаны с профсоюзом, а в целом проблемах, которые мешают жить всем гражданам Украины. То есть это отсутствие гарантии государства по отношению к своему гражданину. Наша акция радикальная, безусловно, дерзкая, безусловно, но это акция отчаяния. Мы знали, на что шли, мы были уверены, что, возможно, наша судьба очень изменится после... Захода в кабинет мы даже понимали в какую сторону, но по-другому мы не могли поступить. Почему? Потому что это касалось уже не просто нашей жизни, а жизни конкретного нашего города. Это речь шла о нашей малой родине. Почему? Потому что реально туда зашел оккупант. Оккупант можно назвать криминальный, можно назвать как угодно, но это оккупант, который уничтожает нас, то есть граждан Украины. Противостоять им некому. Милиция боится. Я видел глаза милиционеров, которые приехали после силового попытки сил, силового захвата кабинета. Вот, они реально боятся. Милиция боится всех вот этих охранников Ахметова. О чем мы говорим? О какой безопасности, о какой жизни, о каких завтрашних планах мы можем с вами говорить, если сегодня те, кто должен нас защищать от бандитов, просто боятся бандитов? И мы вынуждены рисковать собственным здоровьем, собственной свободой для того, чтобы отстаивать свои интересы. Поэтому еще раз я повторяю слова благодарности вам, всем гражданам. У нас были сотни смс в эту ночь. Нам звонили из Филадельфии, из Испании, из Франции. Но самое большое спасибо это гражданам Украины, которые не оказались равнодушными. Вот. От чего мы добились? Я просто два слова скажу. Значит, Нужно сказать, что вот этот конфликт, он зашел в тупик. В час ночи, то есть мы уже были готовы, потому что четыре человека наших были блокированы в кабинете с этими охранниками, спортсменами. Вот, выключили свет в здании для устрашения, психологического давления, угрозы и все прочее. Значит, мы приняли решение, мы не могли там, понятно, там, конкурировать с 40 спортсменами, вот, но нам нужно было освобождать этих четырех ребят, и мы подготовились, ну, как могли, смогли бы штурмовать это, этот кабинет. Вот, но на этом этапе вмешалась УВД, то есть вышла на связь представитель УВД по связям с общественностью, поняв эту обстановку, связалась с губернатором губернатор, соответственно, прореагировал и пообещал буквально в 7 часов встречу со мной, только чтобы не довести до крови, до трагедии, то есть до непоправимых последствий. Вот. Скажу откровенно, я мало верю в эти все обещания власти. У нас было очень много раньше еще встреч с властью, и все это заканчивалось обыкновенной галочкой, но в этот момент, видимо, уже и власть поняла, что начинается просто мужицкий бунт. Все, никаких авторитетов, никаких весовых категорий, есть только наша жизнь и наша правда. Дальше все, мы не понимаем, что у нас за спиной, мы будем сражаться за свои семьи и за, и за свой образ жизни. Поэтому в этой ситуации состоялась встреча с губернатором, и была, была создана рабочая комиссия, надо отдать должное пристеку который возглавляет Луганскую область, он сумел все-таки усадить за стол непримиримые стороны, это независимый простой из города Свердловска и компанию ДТЭК, и э, как бы направить, направил вот этот весь диалог в конструктивное русло. В итоге, при, на первой встрече мы сразу же поимели результаты. Во-первых, вот этот приказ, который там мы разложили, наверное, у вас есть, 405 который инициировал массовое увольнение, был признан э, всей рабочей группой э, незаконным. И сейчас этим приказом занимается прокуратура. Вот и после этого решения представитель ДТЭК поменял риторику, то есть он уже перестал отстаивать вот эти массовые увольнения. Он начал говорить о том, что, ну, как бы типа без попутал, разберемся, может быть где-то мы чего-то неправильно там сделали. Значит уже массовых увольнений никаких не будет. И буквально вчера мне позвонили шахты, значит уже на шахтах началась работа с коллективами о том, что не волнуйтесь, вот эти все предупреждения Незаконные, которые принуждают писать заявление на увольнение Как бы аннулируются все, все рабочие будут переведены Как того требует трудовое законодательство Вот, то есть о массовых увольнениях уже речи нет Это наша с вами победа Это не наша победа это наша с вами победа всех граждан Украины, всего общества Украины, которые принимали в этом процессе участие. Косвенно, прямо, без разницы. Вот. Второй момент. Нам удалось, ведь с 10 числа, Ребята, которые участвовали в этой акции, работники этой шахты, они не допускались к работе, вот, и, соответственно, их администрация таким образом подводила к увольнению. Вот, и на этой рабочей встрече значит, принято решение всех допустить к работе, значит, не считать эти дни прогулами, оплатить средний заработок. И буквально вчера э -э, наши шахтеры пошли на работу. Я хочу сказать, что остальные, вот представляете, на шахте работает тысячи человек, а у 16 всего хватило духа сказать под лицо, в глаза, что он подлец. Но зато теперь этих 16 человек трудовые коллективы встретили как героев. пошел процесс, видимо, что там мы там в мазах повернули людей. Как бы уже по-другому люди смотрят на этих князей, баринов и всех прочих. И мы думаем, что наш пример как бы будет содействовать дальнейшему установлению гражданского общества в Украине. Вот, поэтому позитивные результаты есть от этого. самое самый основной, на мой взгляд, результат, что мы добились все-таки прекратить не просто процесс увольнения, даже разговоры по поводу увольнений. Осталось много вопросов. У нас, допустим, вопросы, для чего реорганизацию проводит ДТЭК, потому что я понимаю, что на базе объединения создаются шахта-участки. Вот вы теперь внимательно послушайте. Значит, шахта, шахта управления, в которой будут ходить шахта-участки. И мы понимаем, что есть шахты, которые не совсем рентабельны, не совсем интересны экономически для консессионера. И вместо того, чтобы обществу сказать и той же территориальной громаде, да, ребята, мы закрываем там ряд шахт, но при этом мы построим вам фабрику по выпуску какой-то продукции, вы будете обеспечены рабочими местами, конституционер просто пытается значит, провести такую аферу очередную. То есть, создав шахта управления, шахты автоматически становятся шахтоучастками. А теперь, чтобы закрыть шахтоучасток, это просто нужно издать приказ. А закрыть шахту, это нужно решить вопрос с госимуществом, кабмином и так далее. Вот они пошли по этому первому пути, для того, чтобы всех нас обмануть, а на вопрос, а куда даже люди нам сразу отвечают вот эти ахметовские охранники спортивные, вот в капюшонах, которые не называют ни своих ни имен, ничего, вот угрозами и так далее. Поэтому мы положили конец. И второй результат самый очень позитивный, что мы дали возможность себе почувствовать людьми и гражданами Украины. И, в том, и наш пример, я думаю, послужит тому, что многие люди в Украине поймут, что вот с этими негодяями, с этими под лицами бандитами можно разговаривать и не просто можно разговаривать, а ставить их на место и требовать от них выполнения на наших прав. Это в двух словах. Еще раз большое спасибо. Я не буду перечислять те общественные организации, которые там огромный список, которые просто откликнулись и поддержали. Это я думаю сделаю отдельно на своем блоге. Спасибо.